Это моя мама. У нее голубые глаза. И она любит украшать себя. Мама говорит, что она меня любит. Доча, я тебя люблю. У нас есть кошки, мы их любим. Мы любим собирать пазлы, Зайушкина избушка. Рисовать смешных человечков и смеяться. И делать открытку для тети Ани. Когда мы гуляем, мы заходим в кафе, едим мороженое, покупаем торт для тети Ани. Мы живем в деревне. Деревня наша далеко. Надо ехать на автобусе. Нас встречают тети Ани и кошки. Я долго не видела маму и очень скучаю. Скоро заберет она меня домой. И мы будем вместе жить.